Привет! Очень давно не виделись. В силу разных причин мы не выпускали видеоролики на этом канале уже год, но надеюсь, что с этого момента мы сможем соблюдать хоть какую-то периодичность. Но прежде чем мы начнем, я попрошу вас подписаться на канал, чтобы вы точно не пропустили наши ролики, когда бы они ни вышли. Здание, известное нам как дом Костерина, расположенное на улице Пушкина и Карла Маркса, наверное, одно из самых популярных и известных строений в Уфе. Однако эта же популярность и породила множество слухов. Давайте разбираться по порядку. Первое, о чем следует упомянуть, когда мы говорим об этом доме, что было бы правильнее называть его дом Костерина и Черникова, так как строилось оно по заказу двух самарских купцов Павла Ивановича Костерина и Степана Архиповича Черникова. Как же так вышло, что самарским купцам необходимо стало строить дом в Уфе? Дело в том, что Уфа долгое время испытывала дефицит мелкой муки. Все местные мельницы производили лишь грубую муку, которая не предназначалась для кондитерских изделий и хлебов высшего сорта. А весь этот дефицит обычно восполняли иногородние купцы. Именно такими были Костерин и Черников. Они продавали зерно, муку и торгово-промышленное оборудование. Но давайте вернемся к самому дому. Строили его с 1907 по 1912 год по проекту известного самарского архитектора Александра Александровича Щербачева. Кстати, еще один проект Щербачева в Уфе – это особняк Михаила Артемьевича Лаптева на нынешней улице Гоголя, в котором сейчас расположен музей имени Нестерова. Очень сложно разобраться, как же этот дом использовался после сдачи. В разных источниках фигурируют разные версии, и почему-то ни в одной из них не упоминается имя Степана Черникова. Скорее всего, дело обстояло следующим образом. Этот дом был поделен на три условные части. В первой проживала семья Костерина, во второй были некие рабочие помещения, которые совместно использовались и Костериным, и Черниковым, а третья часть дома сдавалась в наем приезжим купцам, что, в принципе, вполне оправдано, учитывая близость гостиного двора. Этот дом и сегодня заметно выделяется среди прочих, а уж на момент постройки и позже в советское время так вообще собирал зевак. Однако не все из них могли оценить архитектуру этого здания. Особенно удивляло обывателей наличие маскарон, вот этих вот женских лиц, которых вы можете заметить на уровне второго этажа. Эти маскароны и породили множество легенд. Например, одна из них гласит, что Костерин разместил их в честь погибшей жены. А самая известная легенда говорит о том, что когда-то здесь располагался публичный дом. Конечно, ни первая, ни вторая легенда не имеет ничего общего с реальностью. О судьбах этих самарских купцов после окончания строительства нам почти ничего не известно. Что касается Черникова, то мы достоверно не знаем вообще ничего. Скорее всего, в начале Первой мировой он вернулся в Самару. А что касается Костерина, то он скончался в 1913 году, спустя совсем короткое время после окончания строительства. И вплоть до Октябрьской революции в этом доме будут проживать его дети. В период гражданской войны дом будут занимать попеременно то белые, то красные. Потом здесь будут расположено большое количество организаций от военкомата до овощного магазина. А сегодня это здание занимает Таможня Республики Башкортостан.